Всем привет, ребята! <laughs> С вами я, Лобановский. Короче, я бы уже давно чую, я наебнул свою ногу. И пиздец, нахуй. И сейчас я на костылях тут двигаюсь. Сейчас я сам дома, дурию, нахуй. Короче, пиздец. Что я хочу сейчас сделать? Сейчас я вам покажу. Оно а ну там, вот тут, у меня балкон. Я хочу туда, Вийти на перекур з чашечкою кофе блядь. Зараз я буду показувати, як я це буду робити. тому що це блядь, так просто як здається нахуй на перший погляд зробити собі кофе, ще й донести їх, нахуй ти кофе туди на балкон, блядь, покурити. Не щоб на кроваті лежати, він нахуй собі челенджі устраює. Так що погнали, блядь. Нахуй. <кій> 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 Коротше, погнали со мною. А, пождіть, має ще одне задання, треба... Мой третий телефон поставить на зарядку. Так, ну дай боже, чтобы был сейчас буду пиздец творить. Так, ребята. Я добрался на кухню с телефоном, короче. Сейчас буду себе заваривать кофе, блядь. Стоп, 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 стоп. Я пошел, честно. Я пошел, пошел, пошел. Так вот, я пошел, я пошел, пошел. Он почти сегодня, что рано проснулся, я так, блядь, улыбнулся, того что, блядь, упал на эту ногу. Пиздец. Короче, я там пеш ⁇ опять сто 500 лет, блядь, и справился с 40 лет. так что там дернулся, наступил на новую, короче. А, блядь, и пиздец. Потому что она посинила, ну, посинила, это на галде, короче, пиздец. Ладно, не будем даваться в подробности, я вас я путаю из блядь, не знаю, что надо вам это знать, или нет, блядь. Поэтому. Еще момент, чтобы было, не жалко побыть. Блядь, тут уже было, не жалко быть, наверное. Тогда возьму вот такую, на всю и так уже покупается. Вот такая вот статья, обычно, таких можно везде купить, она делает люди сапоги. А такую шапку хоть тебе найдешь. Вот, ребята. Так, я притарабанил даже свой ноутбук, блядь, школьный. Ну, какие я поезды с второй школы. Итак, ребята, всем по привету. Я притарабанил, короче, вот такие всякие буду кофе. Расскажи, какой я был пиздатый детям. Так, короче, что-то я буду сейчас делать. Это так, ребята, я притарабанный вещи. которые мне понадобятся для заваривания кофе и крутиных сигарет. -то, То есть я сейчас наливаю кофе не а так и половины ебать. А -с -с. Я легенда, как твой, но такой молодой. Кофе налей ебать. Все, жопа, не могу. Я все. Я тебе еще уда. Нет, но теперь буду. Ну, тогда у нас кто пишет мне в комментариях? Да я богатый уебак. У меня денег так много, Моих балка Бля, костыль сейчас упадет, ребята. Блять, сейчас упаде нахуй, сейчас я с ним вместе упаду. Я держу его ногой больной, сука. Ого. Вы же не бачите этого шаулинского мастерства, блядь. Слава, что ты сделал? Реклама? Ну все, глянь, так я держусь, блядь. Ты пиздец. Фух. Удерживайся. Мне треба как-то дойти. Я вот так Потихоньку я попрыгал. Пиздец. Вторая чашка там валялась. Ебать, я даже не знал. Теперь осталось делать за мало. Зайти до балкона. Блять, зажигалка, сука. Блять, ребята, это пизда. Сейчас я приду. Так, ребята, осталось допрыгать до балкона. Ой. Ого, нахуй. Вот это да. Так, ребята, я, короче, еле-еле добрался до балкона. Я тут рассказывал дуже важные вещи, что треба берегти свое здоровье, ребята, потому что я просто надервал связки и пиздец, мой функционал пропал нахуй. Просто пропал. Я, мне понадобилось минут 15, чтобы Просто дойти до балкона, зварити себе кофе, закрутити сигарету, сісти тут покурити. Прикиньте, просто нема одної ноги. Даже не те, що немає, я просто надірвав зв'язки, я просто не можу в неї стати. Так що, ребята, закликаю вас берегти своє здоров'я, як і фізичне, так і психологічно, ребята. О, це дуже важно для вас самих. О, так що перед тим як щось зробити, подумайте. 300 раз, блядь. А потом уже отрезайте. Вот, так что такая хуйня. За нами был я, мистер Фитнес, Фитнес-блогер, коуч. Короче, ребята, давайте, а улю нахуй. А потом если чтобы успокоивать, пизда. Короче, давайте.